Добрый день, коллеги. Мы начинаем очередную передачу из серии «У редакционного камина» газеты «Фармацевтический вестник». Мы находимся в гостях у ресторана «Лимончино», что на улице Профсоюзной, дом 33. А у нас в гостях основатель и генеральный директор компании «Интерлек» Фархат Абуталиев. Здравствуйте. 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 А проведем сегодняшнюю встречу мы, я заместитель главного редактора газеты «Фармацевтический вестник» Александр Осипов и обозреватель газеты Оксана Баранова. Итак, Фархат, первый вопрос хотелось бы задать такой. Сейчас есть такая весьма актуальная тема импортозамещения. Причем основной посыл самой идеи не столько в том, что нужно ограничивать закупки иностранных препаратов, да, при наличии российских аналогов, сколько в том, что необходимо развивать экспортный потенциал российских компаний. Вот как вы считаете, по вашему опыту, поскольку ваша компания в основном занимается именно экспортом, в России сейчас созданы условия для экспортной деятельности? В настоящее время достаточно благоприятные условия созданы для экспорта из России. В частности, первое и основное — это все-таки то, что мы имеем оборотные средства, и при экспорте мы занимаемся возмещением НДС. Сейчас существует ускоренная схема возмещения НДС. Это первое. Второе. Таможенные и налоговые органы, к которым мы постоянно соприкасаемся, к которым мы общаемся, взаимодействуем, стали более лояльно относиться к экспортерам. Не секрет. Второе. На сегодняшний день конъюнктура рынка складывается таким образом, что она благоволит именно экспортному потенциалу. Каким образом? За последние 2 года рубль укрепился, ослаб по отношению к доллару более чем в 2 раза. Да. При этом российские препараты практически подорожали на 10-50%. То есть на сегодняшний день вот это второй фактор, который влияет на благоприятную конъюнктуру экспортного рынка. И третий фактор, мы уже сами самостоятельно участвуем в этом процессе, то есть там мы это непосредственно, а здесь уже сами мы проводим, используя передовой опыт и практики зарубежных компаний, маркетинговые исследования, потом проводим всевозможные мероприятия, регистрируем больше номенклатуру на рынках, традиционных рынках, где мы присутствуем. Номенклатура, то есть, увеличилась, то есть она постоянно увеличивается, отечественные производители выпускают все больше продукции, но, к сожалению, это больше, так скажем, дженерики и биосимиляры, но на самом деле это тоже очень позитивный фактор, который влияет на экспортный потенциал. Мы вот на сегодняшний день увеличиваем постоянно эту номенклатуру, мы регистрируем препараты, мы присутствуем с этими препаратами на этих рынках, мы проводим всякие мероприятия, как я уже говорил, по продвижению этих препаратов на рынках наших традиционных. Вот эти 3 фактора, которые влияют на благоприятную конъюнктуру экспортного рынка. А если говорить уже непосредственно о вашей компании, о компании «Интерлек», то с какими странами вы работаете? Кто на сегодняшний день является безусловным лидером по закупкам препаратов российского производства? И чем бы вы могли это объяснить? Исторически так сложилось, что мы интегрированы и
адаптированы друг к другу вот с теми странами, в которые мы работаем. Ну, в частности, это страны Узбекистан, Таджикистан, Киргизия, страны бывшего Содружества независимых государств, ну и соцлагеря, так назовем. Помимо этого, схемы лечения, структура лечения, она тоже, ну, так как мы все-таки из одной системы вот, приобрели независимость сравнительно недавно, мы молодые государства, поэтому схемы и структура лечения практически тоже мало отличаются друг от друга. В связи с этим мы, естественно, интегрированы, и наши препараты пользуются огромным спросом на территории этих стран. Помимо этого, ну, российский производитель — это все-таки бренд, и это сказано вот не так пафосно, а это действительно соответствует действительности. Ну, в основном, конечно, у нас сейчас препараты, которые мы туда транслируем, это препараты ценовой диапазон где-то в пределах 50 рублей. Но сейчас, как вот я говорил в предыдущем вопросе, отвечал, появляется больше дженериков, биосимиляров. Они более дорогие, более интересные, более современные, более технологичные препараты. Они тоже в нашем пакете сейчас появляться стали. То есть есть интерес стран, да, стал появляться к ним? Да, появляется, и мы, ну, ведем, естественно, ожесточенную, жестокую конкурентную борьбу на рынках, но мы не отдадим эти рынки просто так. И я думаю, что и они к нам, эти страны, лояльные и уважают, любят и ценят наши препараты. Ведь главная ценность, которая заложена в производственные мощности наших заводов, это безопасность, качество и эффективность препаратов. Так среди стран, с которыми вы работаете, кто является лидером по закупкам? Лидер на сегодняшний день является, это, безусловно, Узбекистан. Узбекистан. Да. А с чем это связано? Почему? Ну, Узбекистан — это одна из крупнейших стран среди наших партнеров по численности населения, динамично развивающаяся страна с очень хорошим, серьезным экономическим потенциалом. Ну и вот, собственно говоря, это основной источник и основной, главный наш партнер вот именно в нашем экспортном потенциале, экспортных поставках. А то, что касается других стран, они тоже динамично, мы развиваем сотрудничество и укрупняемся там. Присутствие наше уже не первый год, и надеюсь, что это будет очень плодотворно и взаимовыгодно влиять на наше экономическое сотрудничество. Вы упомянули жесткую конкуренцию. А с кем приходится конкурировать? Ну, помимо наших основных и традиционных конкурентов, с которыми мы конкурируем, экспортируя продукцию из России, то есть российские наши конкуренты, у нас есть конкуренты и внешнеэкономические, то есть такие страны, как Украина, Беларусь, Грузия, Армения. В последнее время стали наши российские дженерики, бывшие советские дженерики, воспроизводиться в Китае. Тоже, они тоже такие стали очень серьезные наши конкуренты. Но опять же, я вот хотел бы возвратиться к предыдущему вопросу о том, что и сказать следующее, что российский производитель — это бренд. То есть это действительно очень популярно. Если российское, то значит качественное, значит эффективное, значит безопасное. Вот такой тренд. Хорошо. Фархад, и такой следующий вопрос. Ваша компания, помимо того, что это крупнейший экспортер, это еще и дистрибьютор, тоже достаточно крупный, внутри российского рынка. В связи с этим вопрос. Не замечаете ли вы в последнее время такой тенденции, что аптечные сети и лечебные учреждения стараются больше работать напрямую с производителями
и меньше заключают контрактов с дистрибьюторами. И здесь же второй вопрос в развитии этого. Вот есть такое мнение, что дистрибьюторы скоро утратят на российском рынке свою роль, в общем, важного звена второго товаропроводящей цепи и превратятся в обычного логистического оператора. Вот как вы к этому относитесь? Знаете, и да, и нет. Значит, то, что касается, эта тенденция, она, да, развивается, происходит консолидация, укрупнение аптечных сетей. Естественно, за этим следуют такие очень важные сдвиги вертикальной интеграции, как приближение к поставщикам, к источникам, ближе к источнику, к производителям и так далее. А вот то, что касается дистрибьюторов, они тоже, в свою очередь, вертикально интегрируются, они тоже открывают или аптечные сети, или скупают их тоже. То есть происходит такая вот консолидация. То есть она и с той стороны. Согласен с тем, что и аптечные сети, и дистрибьюторы, которые приобретают аптечные сети, они ближе к источникам становятся, цена более оптимальной становится для покупателей. Это процесс такой, не остановить его, он необходимый, и он, собственно говоря, позитивный для потребителя. Есть и обратная сторона в этом вопросе. То есть не все еще аптечные аптеки являются консолидированы, то есть у нас недостаточно консолидирован вообще рынок этот, сетевой именно аптечный ритейл. Он сейчас приобретает свои консолидирующие очертания, такие глобальные, это в крупных городах и вот, в частности в Москве, вот, в Подмосковье, в других, может, регионах. А так вообще, в принципе, у нас еще достаточно он рассредоточен, и поэтому еще есть место для дистрибуции. И я думаю, что этот процесс долгий и длительный, поэтому дистрибьюторам еще достаточно времени для того, чтобы присутствовать на рынке, именно как дистрибьюторам. Что касается ЛПУ, то здесь однозначно происходит ситуация, сдвиги в сторону того, что производители сами будут выходить в эти структуры. И мы, как дистрибьюторские компании, будем здесь однозначно выполнять роль именно логистических операторов. Но, вы знаете как, еще раз вот хотел бы обобщить мой ответ тем, что процесс именно этот длительный, и с моей точки зрения я еще не уверен, что мы видим горизонты достаточно близко. Это еще дальние перспективы. То есть это не произойдет одномоментно? Нет, да? в одночасье. Но разговоры уже начались. Нет, разговоры и, собственно говоря, вся мировая практика, это дистрибьюторы, это логистические операторы. Это процесс необратимый. Мы к этому придем и, собственно говоря, к этому все стремится. Собственно говоря, наверное, и у нас, как и у экспортеров, будет такая же ситуация. Мы думаем над этим вопросом и работаем над этим вопросом. Я поняла. Давайте немного поговорим о государственных инициативах. Не секрет, что сейчас Минпромторг активно поддерживает производителей, именно российских производителей, которые производят на территории Российской Федерации, и большинство программ по субсидированию, по предоставлению каких-то кредитов и так далее, направлено на них. Если говорить о компаниях-экспортерах, как вы считаете, достаточно ли грамотно выстроена нормативная база на сегодняшний день? Существуют ли какие-то барьеры? Хотелось бы что-то поменять, возможно, в законодательстве? Вы знаете, мне трудно говорить о том, какую помощь оказывает правительство, в частности, в поддержку производителей, всецело. Я не знаю, какая там ситуация, но на самом деле я
думают, что там у них все нормально и все в порядке. Это мы ощущаем, потому что есть сдвиги вот именно в направлении локализации, импортозамещения. Значит, появляются препараты как известных производителей, так и наши сами производители тоже выпускают известные аналоги дженериков и биосимиляров. То есть у нас расширяется номенклатура, которую мы можем предоставить для экспорта в страны СНГ. Очень важно, что это происходит, эти сдвиги, и опосредственно на нас тоже влияет. То есть в благоприятную сторону, естественно. То, что касается правонормативных документов, сейчас, в принципе, все нормально. Сейчас очень серьезные сдвиги произошли в сторону, вот я тоже вначале об этом говорил, в сторону именно экспортной ориентированности нашей страны. И особенно то, что касается продуктов, не просто, если говорить в целом о нашем экспортном потенциале углеводородов, а именно о высокотехнологичных продуктах, коими являются фармпрепараты. Собственно говоря, вот здесь нам не чинят никаких препятствий в этом направлении, что, собственно говоря, нас радует. Нам достаточно того, чтобы нам просто не чинили препятствия, а та законодательная база, которая существует, она нас устраивает, никаких барьеров нету. Пожалуйста, вывози, что хочешь. Главное, своевременно получай валютную выручку и еще в больших объемах вывозите продукцию. Ну, а вот как вы считаете, благодаря вот этой благоприятной среде развития у нас, опять же, предприятий российского производства, будут ли расширяться ваши границы экспорта? Будете ли выходить далеко за пределы стран с так называемым соцлагерем? Да, есть в планах? Нет, в планах есть. Мы, собственно говоря, думаем и смотрим в этом направлении, ведем консультации, естественно, проводим внутренние вот как раз совещания по этому поводу, общаемся с дальним зарубежьем. Да, нам необходимо перейти на уровень более высокотехнологичного производства. То есть сейчас что происходит как раз в нашем фарм-отрасли? Это модернизация производств, инновационные прорывы. И вот это, естественно, мы должны интегрироваться в международные производственные ассоциации, такие как, например, ПКС, потому что без этого практически очень трудно выйти на международные рынки без сертификата GMP. Естественно. Да, и поэтому вот в этом направлении как раз все и происходит сейчас, делается. Я думаю, что мы в правильном направлении. А вот скажите, сейчас все идет к тому, что рано или поздно появится единый рынок ЕАЭС. Если его, конечно, опять не отодвинут еще на 1 год. Вот как, на ваш взгляд, введение единого рынка экспортерам, таким, скажем, как ваша компания, поможет в работе или наоборот? В частности, вот со странами-членами ЕАЭС. Ну, начнем с того, что действительно вопрос как раз отодвинут, насколько я понимаю, до конца этого года. На самом деле были приняты правительственные документы, межправительственные документы, которые гласили о том, что с 1 января 2016 года он заработает, но, к сожалению, там включились некие силы, то есть было как раз вот какие-то нестыковки, непонимания. Я думаю, к консенсусу придут все равно до конца года. Пусть этот процесс произойдет позже, но
мы все равно к этому придем, собственно говоря, к этому и стремимся. Да, это расширит рынки, безусловно, расширит рынки как в сторону для России, так и для стран, которые вступили в Содружество. То есть по взаимному обмену и товарами, и услугами, и присутствием это однозначно будет позитивно влиять как на нас, так и на производителей российских, так же как на наших партнеров. То есть работу облегчит экспортерам? Ну, вы знаете как, и да, и нет. Если мы будем выступать в большей степени как логистические операторы, то это, естественно, нам облегчит. Если, сейчас в связи с тем, что нету теперь таможенных декларирования, которые занимают уйму времени, потом нужно содержать штат таможенных брокеров, это не всегда удобно производителям, ушли таможенные границы, таможенные посты на границах, то есть их теперь нету, это тоже облегчило. Облегчило в какой-то мере производителям. То есть они на самом деле могут теперь спокойно выходить на эти рынки своей продукции. Для этого нету вот этих, как я перечислил, необходимых структур, которые не каждая производственная единица может себе позволить. Для нас это, естественно, расширение рынка для дистрибьюторов. Мы готовы работать и как логистическими операторами, так и дистрибьюторами на этих рынках, как в одну, так и в другую сторону. Собственно говоря, ясно. Скажите, пожалуйста, невозможно вот сейчас не обсудить самые такие горячие инициативы. Я имею в виду легализацию параллельного импорта, введение механизма принудительного лицензирования. Вот в рамках единого рынка, когда он заработает, как вы считаете, насколько они применимы, насколько они нужны? Есть как и противники, есть и сторонники данных инициатив. Ваши отношения к этому? Вы знаете, я хотел бы еще раз подчеркнуть, что наша компания и, собственно говоря, я думаю, все производственные компании, которые существуют в России, главная ценность – это выпуск эффективных, качественных и безопасных препаратов. Конечно. Неестественно, на самом деле, я сторонник легализации параллельного импорта. Я объясню, в чем моя позиция, в чем она заключается. Она заключается в следующем. Мы на сегодняшний день зависим в какой-то мере от поставщиков. То есть сейчас поставщик диктует, какие цены должны быть на том или на ином рынке. То есть такой дифференцированный подход. Я считаю, что мы совместными усилиями в рамках, допустим, ЕАЭК и в рамках даже российской действительности мы могли бы этот процесс, по крайней мере, взять в свои руки. То есть установить оптимальные цены, которые должны быть доступны для наших потребителей. Я говорю такой термин, не знаю, он применим, не применим в данном случае, я его считаю применительным, что мы считаем, что должны быть справедливые цены. То есть те, которые существуют на сегодняшний день на других рынках. Естественно, то, что сейчас предлагается на наши рынки, я еще раз подчеркну, диктуется непосредственно производителями. Сейчас созданы на территории России все предпосылки для легального завоза этого параллельного импорта. Это таможенные посты, лаборатории. И здесь скептики, которые говорят о том, что тут сюда хлынет серый импорт, некачественная контрафактная продукция, я считаю, что они не правы в данном вопросе. И еще, что самое важное,
Если мы сейчас находимся в дискуссии, и если мы не можем прийти к консенсусу, к общему знаменателю, я думаю, что, может быть, нам имеет смысл как-то попытаться в этом вопросе использовать опыт других стран, позитивный опыт. Ну, допустим, опыт, такой, как вот внедрили в 1989 году в Германии, это референтных цен, заработало, потом это подхватили другие страны, и, собственно говоря, это работает. Почему у нас мы не можем точно такой же опыт внедрить? Позитивный, нормальный, действует, работает. И согласен с тем, что здесь нужно быть в диалоге между разными структурами. Ну, я считаю, что прийти к общему знаменателю нужно. То, что касается принудительного лицензирования, в этом вопросе я считаю, что на сегодняшний день нужно все хорошенько все-таки обдумать, нужно все-таки еще раз все взвесить, чтобы дров не наломать. Все-таки мы интегрированы в международное бизнес-сообщество, и здесь можно, в принципе, может быть нанесены непоправимый ущерб, допустим, репутации страны и бизнесу в России, поэтому здесь нужно с осторожностью подходить к этому вопросу. Ну, а как вы считаете, обе эти инициативы уже, так скажем, имеют свой срок давности, да? То есть разговоры об этом идут достаточно давно. Сейчас действительно уже наступило время, что вот вы, как сторонник параллельного импорта, что необходимо принять эту инициативу? Или вы думаете, что это все равно обсуждение будет длиться еще несколько лет? Ну, я вообще-то сторонник принятия решений, если они зашли в какой-то тупик, каких-то принятия решений более, может быть, радикальных. Потому что, мы бизнес, мы не можем топтаться на месте. А в основном противники, с моей точки зрения, в основном, это регуляторные организации, больше с их стороны. Поэтому давайте принимать какие-то решения уже такие существенные, которые могут сдвинуть этот вопрос с мертвой точки. Мы зашли в тупик или патовая ситуация. То есть вот что-то нужно делать с этим всем. Я считаю, что если мы не можем, или это действительно очень опасно, и за это беспокоятся как раз регуляторные органы, то, может быть, имеет смысл тогда внедрить эту референтные цены. Давайте так попробуем. Но стоять на месте, топтаться, как-то обсуждать, мы уже достаточно давно это обсуждаем, как бы это вообще, это затянулось. Мягко говоря, очень затянулся, и нужно уже принимать решение уже. Все уже. Да, скажите, пожалуйста, по итогам 2015 года ваша компания «Интерлек» — это безусловный лидер среди российских экспортеров лекарственных средств. Скажите, что у вас в планах на ближайшее будущее? Какие, может быть, новые идеи вы планируете реализовать? Компания «Интерлек», мы, динамично развиваемся ежегодно. Мы развиваемся, как расширяем нашу клиентскую базу покупателей, так и расширяем номенклатуру наших препаратов, которые мы можем представить в тех странах, куда мы поставляем продукцию. Что еще мы проводим? Какие мероприятия? Мы проводим мероприятия, открываем представительства в этих странах, которые представляют интересы нашей компании, представляют интересы российских производителей, занимается маркетингом, занимается продвижением препаратов, участвует в выставках, конференциях. То есть мы всячески работаем над каждым аспектом жизнедеятельности нашей компании. Что касается каких-то новых идей, они есть в компании.
но на самом деле они еще сырые, и они еще в процессе такого, знаете, обсуждения, поэтому я пока не буду. То есть пока вы их не рассекречиваете? Нет, мы не будем рассекречивать, это в следующем, может быть, как-то встрече мы обязательно, когда у нас это уже процесс будет, вернее, даже не процесс, а именно проект, который мы будем запускать, мы обязательно его... Мы узнаем об этом первым. Да, вы узнаете первым. Вы знаете, в период нашей беседы вы 2 раза сказали очень хорошую фразу, которая очень важна, в принципе, для нашей страны, что российские препараты – это уже бренд, да, то есть к ним уже отношение меняется, они уже приобретают славу качественных препаратов, эффективных и в то же время недорогих. Вот если говорить в целом об экспортном потенциале России, то, как вы считаете, когда и при каких условиях наша страна сможет встать в один ряд с лидерами, странами-экспортерами? Насколько это отдаленное или близкое будущее? Здесь все зависит от в какой-то мере и от нас тоже зависит. То, что я говорил Александру о том, что мы делаем, проводим мероприятия маркетинговые, и по продвижению препаратов участвуем в конференциях, выставках. Помимо этого, мы призываем тоже наших производителей как можно быстрее произвести модернизацию, техническое переоснащение производств и смотреть очень серьезно над инновационностью, какой-то инновационный прорыв, это очень важно. С этим набором мы сможем достаточно уверенно присутствовать на этих рынках и достаточно серьезно конкурировать с ведущими зарубежными производителями. Россия, она больше, наверное, может сейчас претендовать на роль такой, знаете, наверное, скорее дженерических производств, но имеет место и очень большие, и очень большую долю занимает на этих рынках, где мы присутствуем, производители именно дженерической продукции, таких как, допустим, Берлин Химии, таких как Тева, таких как Сандос, Лек. То есть Россия может в один ряд с ними встать. Тут нужно использовать их опыт и практику в этом направлении. И помимо этого, все-таки, как я и сказал, нужно производить все-таки модернизацию, техническое переоснащение производств. Когда мы выйдем действительно с хорошей, качественной продукцией туда, пусть она не только будет дорогой, пусть она будет в ценовом диапазоне соответствовать лучшим ведущим производителям, но она будет такая же качественная, безопасная, эффективная. Собственно говоря, мы сможем одолеть их и занять их нишу, которую они сейчас занимают. Собственно говоря, мы так все и делаем, к этому все идет, потому что мы не сидим на месте. Вектор, тот направление выбран правильно. Мы считаем так. Прекрасно. Будем надеяться, что так и сложится все. А на этом мы заканчиваем передачу у редакционного камина. Сегодня у нас в гостях был основатель и генеральный директор компании «Интерлек» Фархат Абуталиев. Спасибо, что нашли для нас время. Спасибо. Приходите к нам еще. Спасибо. А мы прощаемся с вами. Всего доброго. До новых встреч в эфире. До свидания.